Приснился мне вчера ужасный сон. Предстала я пред Богом для допроса. Он на меня смотрел, а я глядела в пол, застывший в ожидании вопроса. «Ну что, пришла? И как там? Расскажи!» «Прости, Господь, грешна я очень сильно. С грехами ты своими подожди. Про них я знаю, мне это посильно. Хочу спросить тебя я о другом. Понравились тебе мои творения? Их создавал я на земле с умом, для радости, любви и наслаждения. Я сотворил чудесные закаты. Ты любовалась ими или нет? А оценила гром его раскаты? Ты созерцала утренний рассвет? Придумал я диковинных животных и водопады нереальной красоты, птиц редких, обитателей подводных, невероятные деревья и цветы, пещеры, горы и природные каньоны, лес, джунгли, океаны и моря. Ты мне скажи, везде ты побывала? Я это создал только для тебя. Я красоту мою всю разбросал по свету, чтоб люди путешествовать могли. Объехали за жизнь, чтоб всю планету, и показали б детям чудеса земли. Он ждал ответ мой. Я молчала. Глаза не смела на него поднять. Господь хмурел, а я не знала, как перед ним себя мне оправдать. От страха мое тело онемело, и очень робко я произнесла: «Прости, Господь, я как-то не успела. Работа, дом, да неотложные дела. Еще кредит на мебель, ипотека, и на работе каждый раз завал. Казалось, что есть время для разбега, но рано ты меня к себе призвал. Ты не жила, а лишь существовала и посвятила жизнь свою вещам. Тебе всего чего-то не хватало, хотя для жизни много тебе дал. Потратила ты жизнь свою впустую, детей ты научила также жить. Своим примером приучила жить впустую, не научила ты их жизнь свою любить. Машины, мебель, деньги, ипотека. Ты думаешь, все это в гроб возьмешь? Ведь жизнь одна у человека. Ты ничего с собой не заберешь. Уйдешь одна ты, глупая, нагая, и не познав все чудеса вокруг, вы, люди, жизнь свою теряя, бумажки все считая, а наслаждаться жизнью все вам не досуг. Когда настало утро, я проснулась. Вокруг мне показалось все иным. Какое счастье, я живая. Мой дом, мои родные, все спокойно спим. Спасибо, Господи, что мне глаза открыл на то, что суетою было скрыто. Как же прекрасна жизнь моя! Любить тебя и жизнь я буду, пока душа моя жива.
Thank you.